Всем привет и добро пожаловать на канал, а мы с вами разбираем первую главу в новом доме вместе с Остином, выполняем задание. Это первый день покупки этого дома. Нас встречает вот такое письмо, давайте прочтем его, что это счастливый день, что когда-то его кто-то покупал. Улица Озерная, дом 1. Официальный адрес в игре у этого дома. Для тех, кому было интересно. Ребята, я настолько невнимательная, что не увидела, что, оказывается, будет еще поместье в горах. То есть игра в игре, можно так назвать. То есть мы сейчас здесь. Это наш основной дом. А еще будет поместье в горах. Это ж уму непостижимо. Здесь хоть кот встречает нас с нашими декорациями. Конечно, когда здесь все готово, душа радуется, паровозик пыхтит. Да, работы много еще, оказывается, предстоит. Я даже не сразу заметила вот этот третий. Настолько невнимательно. Ладно, перемещаемся. Будем достраивать там. Камин. Ну, разработчики, конечно, удивили. Просто удивили. Конкретно. Ой. А почему он переместился сюда? У меня только что был камин сделанный. Почему так? Вот. Вообще-то у меня был камин уже сделан. Что происходит? Ну, вот такие баги, видите, происходят немножко. Я просто удивилась, как такое возможно, если у меня уже камин был. Ну, в общем, ладно, продолжаем тогда. Вот, почитайте еще письмо, которое он нашел, записку, Остин, что у этого дома скверный характер. Ему не нравится, когда здесь все чинится. Да. Ну, посмотрим. Ой. Вот. Я, кстати, в эпизоде видела ранее, не снимала, что как бы, да, типа в доме все само по себе разваливается. То есть он делает, а потом... Ну, мы в этом баге увидели уже. Много здесь работы предстоит Остину. Ну, не только Остину, нам с вами тоже. Ну, да. Ну, вот посмотрим, что за чудеса тут происходят. Ну, в данный момент у нас открылся холл. Мы вот это все поменяли. Здесь парковка. Так что остальные комнаты пока еще закрыты у нас. Суть такая, что в игре появился рыжий бородач. И он мерещится Остину. И тот практически просто сходит с ума. Я вот пытаюсь его заснять. Может быть, сейчас это будет. А, нет, он сам приехал, это Джеб.
Так, ну... Не получается, да, заснять вам? Я же не знаю, как бы, ход игры. Мне кажется, предыдущая лестница была получше. Ну, что там происходит? Шишкой на голове теперь. Это статуэтки. Медведь и свинья. В общем, почему-то не удается вам показать этого рыжего бородача. Тут кто угодно появляется. То Энди, то еще кто-то. Так, давайте попробуем еще. Ну да, кстати, стиль такой себе. Там-дам. Можно вообще в целом нажать сразу пропустить, но это не актуально. Вот, может быть, вот сейчас... Нету этого чувака. В общем, зря я вас томила. Слишком долго. Вот он где-то здесь появляется. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Я все его пытаюсь поймать. Он был только что в окне. Почему ночь наступила? А почему наступила ночь? Внезапно. Блин, он был в окне. Вот он. Видели этот стук? Просто какой-то... Причем из Остина делают сумасшедшего, но это не так. Главное, что вы видели этот стук. Ну, вот это реально похоже на бред сумасшедшего, но там не бред сумасшедшего. Там действительно какой-то рыжий чувак. Давайте дальше. Может быть, сейчас тайна приоткроется, потому что потемнело внезапно.
Ну-ка. Ну-ка. Господи. Ежик, я думала, это пружина. Ой, боже, сейчас как поднимут этот ковер, а там... Так, ну что? Приключения Рыжика, я бы назвала так. В поиске рыжего чувака. Ну, вообще интересно все это читать, смешно так. Вот, Бородача, он правильно его назвал. Ой, я не могу. Галлюцинации. Да, попей чаек, действительно. Но разработчики классно придумали. Шутки просто на уровне. Ой, мы пытаемся с вами найти рыжего бородача. И все никак. Может быть, сейчас нам повезет. Стефана Квинга. Ой, не могу. Ну вот, блин, вот хочется, понимаете, вот, а вот никак. Но история интересная. Только выключаешь камеру и все, и он появляется. Как назло. Давайте я не буду выключать. Будем смотреть, что будет происходить дальше. Ой, а че он такой грязный? Все уже чистый. Ладно, нам сейчас награда не особо нужна. Но я не знаю. Может быть, мы что-то в зеркале увидим с вами. Нет.
Ну вот нету. Видите, нету. Кстати, это и есть дом этот. Одна картина сейчас изменилась, видели? На бок начала. Вот, он тоже это заметил. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Бородач появится. Ой. Письмо. Письмецо. Ну-ка. Не дома, сущий кошмар. В нем нет, постоянно что-то ломается. Да, еще этот странный человек из леса. Вот, бородач! Он все время следит за нами. Мы с женой посоветовались, решили, что оставляем дом на продажу. Вот так вот, видите? Ну еще бы, дурка-то. О, тихо. Боже мой. Ну-ка. Ну где же этот бородач? Конечно, Остин. Взаимодействие, кстати, с нами такое хорошее. Все темное. Ой, ну давайте. Все, не уплыть. О боже, бородач! Бородач Том. Его зовут Том. Ну, звучит страшно. Почему его хозяйство, если этот дом купили? Ну, это типа лесничий. А, вот он это и говорит. Вот. Ну-ка. Маньяк какой-то. Ну да. Ну вот мы узнали тайну лесничего. Так что вот такие дела. Его зовут Том, и он лесничий. И он за нами всегда наблюдает, что немножко угнетает. Остин.
Ой, вообще. Вот такая вот тайна. В общем, в этот дом могут въехать еще животные наши. То есть мы устанавливаем стенд для попугая, и переедет кот тоже сюда же. Боже, бородач здесь. А это его ежик, что ли? Спрашивает, для кур это или для индюков, смеется. Он какой-то такой себе лесничок у нас завелся. Для котика, да, лежанку. А у этого еж в домашних животных. Он какой-то странный, этот бородач, конечно, этот Том. Ну, давайте поставим тоже лежанку. Но я, если честно, удивлена, то, что животных тоже можно сюда вот переселить. Давайте вот такую. Иди. Ежики, кстати, разную еду едят, к слову. Вот, привести наших питомцев. Ну, а что не понравится? Я бы, конечно, их там оставила на самом деле. Но, с другой стороны, если они здесь будут жить, ну, имеется в виду Остин, то, конечно, их тоже надо сюда. Так, это мы сделали. Ну, давайте посмотрим сейчас. Прямо сейчас на животных, как они живут в прошлом доме. Ну, переезд животных. О, он уже мяукает. Вот он, Пусик. Это у меня так кота зовут. Он говорит, а вот Флинт. А получается, рыбку оставляем. Тут же еще и рыбка из животных. И здесь рыбка. И вот рыбки. Ну. Все, тебя забираем. Давайте возвращаемся. И жмем кнопку про питомцев. Слушаем прогноз погоды. Вот оно вот так вот перемещаемся мы. Давайте привести питомцев. Ой, Пусик тут. Он объясняет, что это их новый дом. А кухни-то нету еще. Ну, ему тут грустно, конечно, тут особо... Кухни-то нет еще. Еды нету. Так что да. Инструктаж хочет провести им. Ну, это, конечно, все понятно. Интересно, он будет тут летать? Нет, Флинт? У него же была клетка там, как мы видели с вами. А тут какой раздор. Туда-сюда Пусика. Точит, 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 точит. Он на улице будет бегать тут. Отлично. А ты чё? А ты чё молчишь? А он не каркает, раньше каркал. Ну ладно. Вот так вот мы перевезли сюда наших домашних друзей. Это вот
Первый день, получается, вечеринка. Здесь они собрались, отдыхают, сделали шарики. Такая шарманка тут появилась. В общем, достаточно красивая гостиная получилась. Угу. История. Та-дам! Вот. Именно вот эта глава этой комнаты, она полностью сейчас официально завершена. Когда вот такие вот сноски выходят, это означает, что вы комнату полностью сделали, и они приступают к следующей комнате. Вот. Ну, в принципе, я думаю, что вы знали. Та-дам! Да, он подарил ему телефон этому. Фотографирует. В общем, вечеринка прошла на ура. Я так понимаю. Тут и торт. Да, я думаю, что сейчас они будут уже все расходиться, все эти соседи. Ну, отлично. Глава пройдена.